Приветствую вас на канале Книги, Истории, Факты. В этом видео я хочу рассказать тайны и загадки Бермудского треугольника, о которых вы не знали. Из этого видео вы узнаете следующее. Кто первым проплыл через Бермудский треугольник? Какие таинственные события предшествовали созданию образа Бермудского треугольника? Какими были первые задокументированные исчезновения в этом месте? Детали исчезновения звена из 5 бомбардировщиков Avenger в 1945 году. Как именно зародилась легенда Бермудского треугольника? В чем особенность советской передачи «Очевидное невероятное» о Бермудском треугольнике? Каковы самые популярные теории, объясняющие загадку Бермудского треугольника? Есть ли действительно что-то странное в Бермудском треугольнике? Прошу вас подписаться, а также нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. А если это видео вам понравится, прошу поставить лайк. Обращаю ваше внимание, что, как и всегда, в конце видео вас ждет очень интересный бонусный факт для всех досмотревших этот ролик до конца, который вам наверняка неизвестен. И помните, на канале Книги, Истории, Факты вы найдете самые интересные и правдивые факты на совершенно разные темы. Остерегайтесь подделок. Кроме того, несколько самых интересных, популярных, полезных и остроумных комментариев по теме этого видео мы обязательно разместим в заключении следующего ролика с указанием авторов комментариев. А в заключении этого видео мы разместим такие комментарии, которые зрители оставляли к предыдущему нашему ролику. Что ж, приступим. Долгое время неизученность Мирового океана порождала самые разные мифы и легенды. И первое место среди них занимает Бермудский треугольник, зона в Атлантическом океане, где десятки кораблей и самолетов исчезали без следа. Этим происшествиям посвящены тысячи книг, статей и телепередач. По ним выдвигались самые безумные теории от скачков во времени до похищений жителями Атлантиды и инопланетянами. И споры эти не утихают до сих пор. Разбираемся, как и почему возникла эта легенда, и что по этому поводу думают ученые. Первое путешествие в треугольник Дьявола. Район Атлантического океана у восточного побережья США между Пуэрто-Рико, Бермудскими островами и Флоридой приобрел свою загадочную славу много веков назад. На заре эпохи великих географических открытий было множество неизведанных морей, таивших в себе большую опасность. Одним из таких было Саргассово море. В 1492 году Христофор Колумб стал первым, кто отправился через него в тогда еще неизвестную Америку. Через Саргассово море, частью которого и является Бермудский треугольник, лежал путь всех кораблей, стремившихся попасть в Новый Свет. Моряки рассказывали жуткие истории о своих путешествиях. Якобы, когда устанавливался штиль, нечто, словно паутиной, опутывало водорослями корабли. Под палящим тропическим солнцем экипаж был обречен на медленную и мучительную смерть. В народных преданиях упоминаются загадочные монстры, которые были способны утащить корабль в океанскую бездну. Штормы, крушившие суда, сменял штиль, который мог обречь моряков на голодную смерть. В этих водах и сегодня живет червь-древоточец, который действительно мог превратить борта кораблей в сплошную труху. Цитата Лоуренса Куше из работы «Бермудский треугольник. Мифы и реальность». Начало цитаты. В Саргассовом море находили много покинутых судов, и из-за этого оно пользуется печальной славой кладбища кораблей. Благодаря некоторым романистам, центральные районы Саргассового моря приобрели известность как фантастическое царство, где друг на друге громоздятся некогда затонувшие, битком набитые сокровищами суда. Конец цитаты. Преодолев это море, 13 сентября 1492 года, недалеко от Бермудских островов Колумб заметил, что стрелка компаса указывает уже не на полярную звезду, она сместилась на 6 градусов к северо-западу. Ничего подобного раньше не происходило, и тогда еще не знали, что компас на самом деле указывает на северный магнитный полюс. Морякам казалось, что на компас воздействует неведомая сила, желающая, чтобы они сбились с пути. А вскоре огромный язык пламени упал в море, вероятно, это был метеор.
Через месяц команда «Колумба» все же бросила якорь у Багамских островов, а через год благополучно вернулась домой. Вскоре путешественники стали называть Бермуды Дьявольскими островами, а весь район северо-западной Атлантики приобрел дурную славу, причем не только среди моряков. Район Бермудских островов увековечил Уильям Шекспир в своей пьесе «Буря». «О, если это вы, отец мой милый, своей властью взбунтовали море, то я молю вас усмирить его». Казалось, что горящая смола потоками струится с небосвода, но волны, достигавшие небес, сбивали пламя. Вот так этот район Атлантики благодаря Шекспиру, Колумбу и его суеверной команде уже в XVI веке был окружен ореолом тайны. Хоть сам Колумб записывал в судовой журнал только факты, но многие годы спустя они обрастали все более фантастическими преувеличениями. А простые моряки всегда боялись того, чего не могли понять. Загадка Мэри Селест. Первой жертвой Бермудского треугольника принято считать крупное французское судно «Розали», которое нашли брошенным возле Багамских островов в 1840 году. Вот только вся эта история основана на книге Чарльза Форта «Внимай», 1931 год написания, в которой автор ставит те вопросы, на которые ортодоксальная наука не решается дать ответа. Другие исследователи так и не смогли найти даже подтверждения существования судна с таким названием. А в 1871 году в океане между Азорскими островами и Португалией была обнаружена бригантина Мэри Селест. Как и в легенде с Розали, она была брошена командой по неизвестной причине. Различные авторы по-разному описывали обстановку на покинутом судне, но всегда отмечали, что на борту Мэри Селест все было в полном порядке. Очень быстро история стала обрастать мрачными деталями. В трюме появились окровавленные шпаги, по другой версии – ржавые. Шлюпка то оказывалась спущена на воду, то осталась на палубе. Одни говорили, что на парусах и в каютах были следы крови, вторые утверждали, что это было разлитое вино. Третьи же ничего подобного не помнили. Цитата Лоуренса Куше из работы «Бермудский треугольник. Мифы и реальность». Начало цитаты. Наиболее простое объяснение случившемуся видели в том, что судно попало в шторм, и когда членам экипажа показалось, будто корабль тонет, они погрузились в шлюпку, и, очевидно, все до одного погибли. Конец цитаты. Версий случившегося выдвигалось очень много. Кто-то говорил, что экипаж, обезумев, выбросился за борт. А обнаружившего бригантину капитана Мархауза в прессе даже обвиняли в убийстве экипажа ради премии за спасенное судно. Но суд в итоге так и не смог выяснить, куда пропали люди. 23 марта 1873 года министр финансов США Уильям Ричард на первой странице New York Times писал: «Обстоятельства дела вызывают весьма мрачные опасения, что капитан судна, его жена, ребенок и, возможно, старший помощник были убиты озверевшими от выпивки матросами. Судно было покинуто экипажем в период между 25 ноября и 5 декабря. Экипаж либо погиб в море, либо, что более вероятно, был подобран судном, направлявшимся в один из портов Северной или Южной Америки либо Вест-Индии. Мэри Селест стала именем нарицательным, создав образ корабля-призрака. И в 1884 году молодой Артур Конан Дойль по мотивам этой истории опубликовал рассказ «Сообщение Хибикука Джеффсона о вымышленном судне Мария Селеста». Мэри Селест вышла из Нью-Йорка и двинулась в Гибралтар через Бермуды, и на этом основании его зачислили в жертвы Бермудского треугольника. Эта история впоследствии сыграла не последнюю роль в формировании легенды об этом загадочном месте. Первые задокументированные исчезновения. Однако первое, достоверно установленное исчезновение в этом районе относится только к 20 веку. И без того непростая для мореходства местность, вместе с экономическим развитием США, превращалась в оживленный торговый узел. Кораблекрушения же и так всегда были неотъемлемым спутником морского промысла. 16 февраля 1918 года углевоз военно-морского флота США «Циклоп», покинув Рио-де-Жанейро с командой из 306 человек на борту, отправился в Балтимор, по другим данным,
в Норфолк, но до пункта назначения так и не добрался. Недалеко от Флориды он просто исчез, не успев даже послать сигнал СОС. Радиосвязь с ним оборвалась как раз после захода в район Бермудского треугольника. Сначала подумали, что его торпедировала немецкая подводная лодка, но после войны выяснилось, что немецкого флота в том районе не было. В случае подрыва на мине, на поверхности бы плавали обломки и тела погибших. Но была же причина, по которой совсем новый корабль с опытным капитаном и моряками затонул. Поисковые суда обследовали каждый метр пути циклопа, но безрезультатно. После длительного расследования представитель Министерства военно-морского флота сделал следующее заявление: исчезновение циклопа – одна из самых трудноразрешимых загадок в аналах военно-морского флота. Ни одна из выдвинутых теорий не объясняет сколько-нибудь удовлетворительно, как и при каких обстоятельствах пропало это судно. В январе 1921 года недалеко от Северной Каролины обнаружили севшую на отмель шхуну Кэрол Диринг. Таинственное исчезновение экипажа полностью повторяло историю Мэри Селест. На плите стояла нетронутая еда, а внутри не было ни одной живой души, кроме 2 кошек. Официальное расследование завершилось безрезультатно. И до сих пор неизвестно, что заставило команду покинуть судно под всеми парусами и без единого повреждения. В 1921 году в Северной Атлантике исчезло больше десятка судов. Федеральное метеорологическое бюро США связывало это с бушевавшими штормами, но версии высказывались самые разные, вплоть до пиратства. В 1920-х южнее Бермудских островов бесследно пропало еще несколько судов, став впоследствии частью легенды о треугольнике. В 1925 году по пути в Гавану затонуло грузовое судно «Котопакси», а в 1926 году исчез корабль «Судувка». На обнаруженное в 1944 году у берегов Флориды судно «Рубикон» газета «Нью-Йорк Таймс» сразу примерила судьбу Мэри Селест. Корабль был в превосходном состоянии, но на нем не осталось никого, кроме собаки. Все вещи были не тронуты, а шлюпки спущены на воду. Но сама газета далее писала, что корабль просто вынесло с рейда в море, налетевшим на Гавану ураганом. Были также исчезновения, которые никто так и не смог подтвердить. В октябре 1931 года неподалеку от Багамских островов якобы исчезло норвежское судно «Ставангер» с 43 моряками на борту. Вот только ни одно судно с таким названием не числится официально пропавшим. Неизвестно и происхождение этой истории. Все эти кораблекрушения не связывали с Бермудским треугольником, даже термина такого в те времена еще не было. Да и между собой их никто не соотносил. Но все эти случаи скоро стали частью фундамента, на котором и выстраивалась легенда. А Мэри Селест стала самым распространенным и зловещим шаблоном для подобных историй. Мэри Селест от авиации. Именно так пресса назвала исчезновение звена из 5 бомбардировщиков Avenger в 1945 году, которое стало величайшей тайной в истории мировой авиации, вскоре и сформировав образ загадочного Бермудского треугольника. Это должно было стать обычным учебным полетом для экипажей и их опытного командира лейтенанта Чарльза Тейлора. Каждый самолет прошел тщательную проверку, все двигатели и приборы были в полном порядке. Но, как вспоминал лейтенант Бэмерлинг, море было очень бурным. 5 декабря после обеда 5 самолетов поднялись в воздух с авиабазы Форт Лодердейл. Полет начался как обычно, но очень скоро командир звена сообщил диспетчеру: «У нас аварийная обстановка. Очевидно, мы сбились с курса. Мы не видим земли. Повторяю, мы не видим земли. Мы не знаем, где сейчас находимся. Мы не знаем, где запад. Ничего не получается. Странно. Мы не можем определить направление. Даже океан выглядит не так, как обычно». Вскоре Тейлор замолчал навсегда. Командование отправило на поиски разведывательный самолет «Маринер», но и он исчез. Была начата полномасштабная поисковая операция, более 300 самолетов и кораблей прочесывали каждый квадрат воды и неба, где могли быть и «Avenger» и «Маринер»,
но тщетно. Через 2 недели расследования комиссия выпустила 500-страничный доклад, где перечислила 56 версий произошедшего. По официальной версии, самолеты 19-го звена, сбившись с курса, были в воздухе более 4 часов, пока у них не кончилось горючее, после чего они совершили вынужденную посадку на воду в полной темноте и в условиях шторма мгновенно затонули. Но поскольку однозначного ответа не было, пресса продолжала на этом спекулировать, даже не пытаясь развеять пелену загадочности вокруг произошедшего. История на глазах превращалась в миф, обрастая разными драматическими фактами. Пилоты якобы паниковали, а погода из штормовой превращалась в безветренную. Точно так же додумывались факты и в других случаях, где не получалось дать исчерпывающее объяснение случившемуся. Ровно через год в океане была обнаружена шхуна City Bell без экипажа и каких-либо повреждений. Но, как позже выяснилось, команда спаслась, так что шума в прессе не поднялось. В декабре 1948 года над Бермудами исчез пассажирский лайнер, а в январе новая трагедия – пропал другой пассажирский самолет. И в этот раз расследование не смогло объяснить, что же случилось. Наступил март 1950 года и еще одно исчезновение, на этот раз самолет ВВС США. Рождение легенды. Удивительно, но до 1950 года все эти исчезновения рассматривались просто как отдельные загадочные события, вне всякой связи с другими подобными случаями. Все изменила апрельская статья Эдварда Джонса в газете The Miami Herald, в которой он связал исчезновение всех самолетов за последние 5 лет с районом Бермудского треугольника. Джонс ничего не доказывал, а скорее нагнетал атмосферу загадочности. Перечислив общеизвестные факты, он подвел многозначительный итог. Эти и другие современные загадки показали, что все эти 135 человек, самоуверенно шедшие вперед, считали себя властителями мира. Но это все тот же огромный мир, в котором жили наши предки в древности, и где самолеты и корабли могут исчезнуть без следа. Внезапно эта заметка стала сенсацией. Словно в подтверждение его статьи, уже в июне исчез 100-метровый сухогруз «Сандра». С современной радиоустановкой на борту он отправился из штата Джорджия в Венесуэлу вдоль берега, буквально забитого судами. «Сандра» спокойно миновала Джексонвилл во Флориде, а потом бесследно пропала, едва войдя в Бермудский треугольник. Но при описании произошедшего газетчики постоянно путались в деталях или просто их выдумывали. Цитата Лоуренса Куше из работы «Бермудский треугольник. Мифы и реальность». Начало цитаты. История Сандры, обраставшая в легенде о Бермудском треугольнике все новыми и новыми подробностями, весьма убедительно показывает, что происходит, когда авторы этих домыслов черпают информацию не из первоисточников, а заимствуют ее друг у друга. Конец цитаты. Журналисты то и дело указывали на слишком уж частые исчезновения в этом районе. Но после Второй мировой войны США стали первой экономикой мира, а Северная Атлантика превратилась в самый оживленный морской путь. Так что количество аварий и несчастных случаев здесь и должно быть больше. А все происходящее у берегов Америки привлекало несравнимо больше внимания, чем схожие исчезновения в море Дьявола неподалеку от Японии. Действительно, в районе Бермуд очень сложные гидрометеорологические условия для полетов и плаваний, вызванные Гольфстримом. Местные рыбаки прекрасно знали о налетающих, словно из ниоткуда ураганах, которые хорошо известны как белый шквал. А сильное течение Гольфстрима быстро уносило обломки потерпевших бедствие самолетов и кораблей, порождая иллюзию их бесследного исчезновения. По статистике береговой охраны США, треть всех частных океанических судов в США зарегистрированы во Флориде и на островах неподалеку от Бермудского треугольника. 82% инцидентов в этом районе происходило с малоопытными людьми, не получившими соответствующей подготовки. Несколько раз, работая в море, мы сталкивались с людьми, которые ориентируются по дорожной карте, рассказывал океанограф Саймон Баксал. Хоть мифология Бермудского треугольника начала формироваться еще в 50-е, но сам термин «Бермудский треугольник»
только в 1964 году ввел журналист Винсент Гэддис в статье «Смертоносный Бермудский треугольник» для журнала «Аргоси». В ней он не приводил никаких новых фактов, но, как и Эдвард Джонс, вновь нагнетал атмосферу загадочности, предлагая вспомнить полное странностей путешествие Колумба. Многие американцы были уверены, что в 1947 году в Розуэле приземлился космический корабль, а потому это был лишь вопрос времени, когда в исчезновениях кораблей и самолетов увидят след НЛО. Ту же идею продвигал, например, журналист и писатель Морис Джессап. В 1969 году уже 6% американцев верили в НЛО. Существовали целые организации, изучавшие подобные явления. В 60-е появилась основная масса сверхъестественных гипотез. В качестве причины исчезновений назывались искривление времени, антигравитационные поля, черные дыры, подводные сигнальные устройства, руководящие полетом на Землю с других планет и даже колдовство. Некоторые полагали, что всему виной искривление пространства, а пропавшие корабли оказались в ловушке четвертого измерения. В 1974 году Чарльз Берлиц издал книгу «Бермудский треугольник», в которой доказывал, что исчезновения в Бермудском треугольнике связаны с лучами смерти из Атлантиды. Книга разошлась тиражом 20 миллионов экземпляров и была переведена на 30 языков. Ее оглушительный успех породил еще больше мистификаций, которые распространяли мифологию дьявольского треугольника на XIX век и еще более давние времена. Тогда-то история Мэри Селест и стала частью всей этой легенды. В жертвы треугольника начали записывать даже исчезновения в других регионах, как это произошло с транспортным самолетом «Йорк», разбившимся в 1954 году в Тихом океане, и транспортным самолетом «Глоубмастер», упавшим в 1951 году недалеко от Ирландии. И пока в северо-западной Атлантике продолжали пропадать суда и самолеты, легенда жила. Все эти статьи, книги и телепередачи провоцировали ответную реакцию со стороны скептиков. Научные ответы очевидно и невероятные. Главным событием в мире научной критики стала книга Лоуренса Куше «Бермудский треугольник. Мифы и реальность», изданная в 1975 году. Он потратил 3 года, чтобы проанализировать 53 наиболее известные катастрофы, произошедшие в этом районе Атлантики. В ней он, с фактами на руках, развенчивал устоявшиеся мифы, постепенно восстанавливая истинный ход событий. Именно Куше изучил официальный отчет об исчезновении Эвенджеров в 1945 году. Ученые и раньше не сомневались в том, что ни Бермудский треугольник, ни любой другой из районов океана не содержит в себе ничего сверхъестественного и недоступного человеческому познанию. Но во многом благодаря книге Лоуренса Куше началась демифологизация Бермудского треугольника в массовом сознании. Истории о дьявольском треугольнике не обошли и Советский Союз. Но для страны, выдвинувшей научное знание в качестве государственной идеологии, все эти истории о четвертом измерении казались недостойными серьезного обсуждения в прессе и на телевидении. Однако чем дальше, тем сильнее это умолчание било по авторитету науки. Лев Николаев, редактор передачи «Очевидное невероятное», говорил: «Вера в чудеса стала, сейчас для какой-то части людей, неким признаком утонченности, стала модной». И дело было не только в Бермудском треугольнике. Не меньший интерес вызвали истории о призраках, НЛО и экстрасенсах. Редакции научно-популярных изданий и передач заваливали письма с общим смыслом: раз не отвечают, значит тут что-то не так, значит что-то такое есть. Немногие из сотен авторов писем оговаривались: история, конечно, фантастическая. Неужели вы могли об этом рассказывать? В 1976 году вышел выпуск легендарной передачи «Очевидное невероятное», посвященный загадке Бермудского треугольника. Ведущий Сергей Капица спорил с кандидатом технических наук Владимиром Ажажей, который в своей статье о летучем голландце, Дьявольском море и Бермудском треугольнике для журнала «Наука и жизнь» совершенно серьезно излагал многие псевдонаучные версии.
По ходу дискуссии Ажажа ссылался то на ультразвук, убивающий экипажи, то на перемещение кораблей во времени. Сергей Капица подготовился к разговору очень тщательно и без проблем разбивал эти гипотезы, указывая на явное противоречие многим законам природы. Тот же ультразвук, образующийся во время шторма, был хорошо изучен и точно никого убить не мог. И хотя, по современным меркам, Ажажа был очень сдержан в своих теориях, но для советского зрителя подобное оспаривание науки было чем-то невероятным. Впоследствии Ажажа стал известным уфологом и писал книги вроде «Под колпаком иного разума», издана в 2014 году. Сергей Капица в эфире «Очевидное невероятное» заявил: «Всегда ли нам надо прибегать к таким, совершенно революционным представлениям, когда часто самые необычные вещи можно объяснить на основании известных законов механики?» Но Ажажа даже не думал признавать установленные наукой законы, продолжая гнуть свою линию. Невосприимчивость к аргументам, которые излагали исследователи, пилоты и моряки, только распалила Капицу, а его тон становился все более саркастичным. В этой дискуссии он, безусловно, победил, но наука парадоксальным образом проиграла. Напористость и непримиримость ведущего создала Ажаже в глазах скептиков образ жертвы, которую Капица избрал для расправы. Кроме того, Капица сидел ближе к камере и своим, и без того крупным телосложением словно подавлял оппонента, который всего лишь усомнился в официальной версии. В редакцию вновь полетели письма от недовольных зрителей, но теперь с обвинениями в подавлении свободы слова. Дискуссия выдалась настолько громкая, что Владимир Высоцкий написал по ее мотивам песню «Дорогая передача», где высмеял рассерженных зрителей, сравнив их с пациентами дурдома. Песня мгновенно разошлась на цитаты, одной из которых стала знаменитой «Если вы не отзоветесь, мы напишем в Спортлото». Далее мы хотим озвучить самые популярные теории, объясняющие загадку Бермудского треугольника. Несмотря на то, что наука не признает появление инопланетян и атлантов в зоне Бермудского треугольника, это совсем не означает, что в ней не встречаются аномалии. Но прежде всего, надо понимать, что мировой океан крайне неоднороден. В нем есть как огромные территории, на которых глубина превышает несколько километров, так и мели. Океанские рифы. Бермудский треугольник как раз относится ко второй категории. Там очень много отмелей и рифов. Именно они могут быть причиной большого числа крушений. Особенно в то время, когда у моряков еще не было эхолотов и спутниковых систем навигации. Корабли тогда были деревянными, и когда садились на мель, в скором времени разрушались. Инфразвук на поверхности воды. Еще одной аномалией, которая описывается учеными, является инфразвук. Согласно этой версии, поверхность океана может каким-то образом генерировать неслышимый ухом звук, который сводит людей с ума и заставляет творить странные вещи. Например, умышленно топить корабль или просто прыгать за борт. Подобные звуковые аномалии встречаются и в других местах нашей планеты. Выбросы метана в океане. Еще одной причиной странного поведения океана в районе Бермудского треугольника и потенциальной опасности для кораблей являются выбросы метана. Причиной выброса может быть реакция распада гидрата метана на морском дне. Согласно этой теории, на поверхность поднимаются пузыри метана, которые настолько снижают плотность воды, что корабли просто не могут держаться на ней и тонут. Доказательством того, что такое возможно, является использование людьми такого принципа. Когда прыгуны с вышки тренируют вход в воду, для них включают специальное бурление. Оно позволяет сделать ее как бы мягче, чтобы спортсмен не получил травму при неудачном падении. Такое же разрежение воздуха при дальнейшем подъеме газов может мешать самолетам генерировать подъемную силу и даже нарушать работу двигателей. Был даже проведен немного сомнительный эксперимент, который доказал, что корабль действительно может пойти ко дну за несколько десятков секунд, если окажется в зоне выделения пузырей газа. В итоге выяснили, что диаметр пузыря должен быть равен хотя бы половине длины судна. Если же глубоко под поверхностью Бермудского треугольника способны образовываться огромные пузыри, наполненные гидратом метана,
то когда такой пузырь дозревает и поднимается, на поверхности воды образуется гигантский холм, с которого корабль соскальзывает. Затем пузырь лопается, образуется воронка, в которую втягивается судно. С самолетами еще проще, газ из пузыря поднимается в воздух, контактирует с горячим двигателем и происходит взрыв. Существование именно таких пузырей сомнительно, а насколько может быть опасно множество мелких, пока не определено. Океанские глубины. Дно Бермудского треугольника имеет один из самых сложных рельефов в Атлантическом океане. Треугольник пересекает огромная впадина, глубина которой достигает 8 километров. Само по себе это не объясняет гибели кораблей, но делает почти невозможным обнаружение затонувших судов или упавших в океан самолетов. Теплое морское течение Гольфстрим. У тайны Бермудского треугольника может быть еще одно объяснение. Теплое морское течение Гольфстрим проходит вдоль восточного побережья США, совсем рядом с местом загадочных исчезновений судов. Гольфстрим может быть причиной того, что многие затонувшие корабли так и не были найдены, подводным течением их обломки могло снести на сотни километров от места предполагаемой гибели. Блуждающие волны. Но как быть с первопричиной крушений? Одна из самых правдоподобных теорий гласит, что многочисленные суда, пропавшие в Бермудском треугольнике, могли стать жертвами блуждающей волны. Этот феномен долгое время считался вымыслом. Но, как показали исследования, блуждающие волны вполне реальны и представляют немалую опасность для мореплавателей даже в наше время. Высота одной такой волны может достигать 30 метров. В отличие от цунами, блуждающие волны образуются не в результате природных катаклизмов, а буквально ниоткуда. Такие волны-убийцы могут появляться даже при относительно благоприятных погодных условиях. Например, гигантская волна может образоваться в тот момент, когда в океане сходятся несколько волн. Эта версия тем более заслуживает внимания, если учесть, что природные условия Бермудского треугольника способствуют появлению таких волн. Гигантский кальмар. Долгое время огромные кальмары или спруты были весьма популярным объяснением происшествий в Бермудском треугольнике. Например, легендарное исчезновение в 1918 году американского корабля «Циклоп» некоторые приписывали рукам, точнее щупальцам представителей морской мегафауны. Однако в 2004 году японские исследователи получили первые снимки взрослого гигантского кальмара, и с тех пор океанологи неплохо изучили это животное. Выяснилось, что самые крупные особи достигают размеров не больше 12-13 метров и веса в 275 килограмм. Это немало, однако недостаточно, чтобы потопить даже мелкое рыбацкое судно, не говоря уже о кораблях покруче. Кроме того, кальмары довольно пугливые ребята и не пытаются убивать и есть людей. Так что ни в Бермудском треугольнике, ни в других регионах океана никакие кракены судам не угрожают. Солнечные бури. Названные версии не имеют почти никакой силы, когда речь идет о пропавших самолетах. Существует мнение, что на Бермудский треугольник оказывают влияние силы из космоса. Возможно, это место подвергается воздействию заряженных частиц, которые образуются в результате солнечных бурь. Если так, то эти частицы могут быть причиной поломок электронного оборудования самолетов и кораблей. С другой стороны, Бермудский треугольник расположен рядом с экватором и не должен подвергаться сильному влиянию таких бурь. Ведь, как известно, влияние солнечных бурь больше всего ощущается на высоких широтах в приполярных областях. Сейсмическая активность. Более правдоподобна гипотеза, согласно которой загадка Бермудского треугольника кроется на дне океана. Сейсмическая активность на дне треугольника может вызывать магнитные возмущения, которые, в свою очередь, влияют на работу навигационных приборов. Ионизация воздуха. Некоторые ученые рассматривают в качестве возможной причины гибели кораблей и самолетов ионизацию воздуха, которая приводит к некорректной работе приборов. Многие таинственные явления в Бермудском треугольнике произошли во время грозы, а ведь именно она приводит к ионизации воздуха.
искривление пространства. Как бы ни были правдоподобны уже перечисленные версии, все они имеют один недостаток: ни одна из них не нашла своего практического подтверждения. Кроме того, магнитные бури, выброс метана или грозовой шторм не могут объяснить перемещение в пространстве. Здесь будет уместно рассказать о самой невероятной гипотезе. Некоторые исследователи всерьез полагают, что в данном случае мы имеем дело с искривлением пространства. Считается, что искривление пространства позволяет двигаться быстрее скорости света. Иными словами, летчик Брюс Гернон мог попасть в некий межпространственный катаклизм, в одночасье переместивший его на 160 километров. Этим же можно объяснить и бесследное исчезновение в Бермудском треугольнике десятков других самолетов и кораблей. И все же оставим эту теорию на откуп творцам научной фантастики. Комета. По этой версии 11 тысяч лет назад на дно океана упала комета как раз в том месте, где сейчас находится пресловутый Бермудский треугольник. Небесное тело вполне могло обладать необычными электромагнитными свойствами, способными выводить из строя навигационные приборы и двигатели самолетов. Пираты. Пираты действительно сотни лет держали в страхе моряков, путешествующих примерно по этому региону Атлантики, к северу от Карибских островов. Эта версия была бы одной из самых правдоподобных, но она никак не объясняет истории с исчезновением самолетов. Воронки времени. В 1970 году пилот из Флориды Брюс Гернон летел над Бермудским треугольником в сторону острова Бимини. Вдруг прямо перед ним образовалось странное облако, которое сначала быстро росло, а потом трансформировалось в туннель. Гернону ничего другого не оставалось, кроме как влететь внутрь. Пилот утверждает, что туннель вращался против часовой стрелки, то и дело вспыхивали искры, а приборы сошли с ума. Через несколько минут самолет каким-то чудесным образом вынырнул в районе Майами. Полет, вместо обычных 75, занял всего 47 минут. Секретные испытания правительства. База, на которую грешат сторонники этой теории, называется Атлантическим центром подводного тестирования и оценки. По официальной версии, эта компания занимается испытанием подводных лодок, оружия и гидролокаторов. Но существует и версия, согласно которой именно там правительство контактирует с внеземными цивилизациями и испытывает разного рода инопланетные технологии. Летающие тарелки или инопланетяне. По этой теории в морских глубинах скрывается инопланетный корабль, который, в отличие от предыдущей версии, изучает нас и наши технологии. Или на худой конец, там находятся ворота в иное, неведомое землянам, измерение. В определенное время ворота открываются, в него заплывают корабли и залетают самолеты. Атлантида. Согласно этой гипотезе, на дне Бермудского треугольника покоятся останки древнего города, жители которого умели аккумулировать солнечную энергию при помощи неких мощных кристаллов. Эти кристаллы и вызывают сбои в работе приборов кораблей и самолетов. Компас указывает на истинный, а не на магнитный север. Бермудский треугольник – одно из двух мест на Земле, где магнитный компас указывает на истинный, географический, а не магнитный север. В обычной ситуации при прокладке курса корабля моряки эту разницу учитывают. А в тех районах, где компас работает иначе, ничего не стоит заблудиться и налететь на риф. Сложные погодные условия. Небо над Бермудским треугольником и правда довольно неспокойное. Теплые и холодные воздушные массы постоянно сталкиваются, приводя к штормам и ураганам. Плюс быстрое течение Гольфстрима. Все вместе, безусловно, создает определенный риск для любого вида транспорта. Человеческий фактор. Район Бермудского треугольника – место достаточно оживленное. Тропический климат и кристально чистая голубая вода привлекают сюда как опытных пилотов и моряков, так и любителей. Учитывая переменчивую погоду, быстрое течение и большое количество островов-близнецов, рассыпанных по всему региону, сбиться с курса, сесть на мель или оказаться далеко от места, где можно дозаправиться проще простого. Психическая атака с высоты.
Неожиданное подтверждение получила популярная, но весьма спорная гипотеза о летучих голландцах, кораблях, покинутых своими экипажами без видимых причин. Они попадаются время от времени в Мировом океане, особенно в легендарном Бермудском треугольнике. Некоторые специалисты объясняют, людей с кораблей гонит ужас, нахлынувший под воздействием инфразвука, колебаний низкой частоты, ниже 20 Гц. Человеческое ухо их не воспринимает, но мозг и нервная система каким-то образом слышат. И могут реагировать причудливым образом, приступами панического страха. Американские ученые из национальных лабораторий Санди обнаружили, что ужас обрушивается с неба с высоты примерно в 50 километров. Его наводит нечто из стратосферы, где и ветра-то нет. Инфразвуковые сигналы той самой пугающей людей частоты зафиксировали специальные микрофоны, установленные на стратосферных воздушных шарах. Таинственные звуки повторялись по несколько раз в час. Источник сигналов остался неизвестным. У исследователей нет пока даже предположений. Но о самом феномене они сообщили на недавней конференции Американского акустического общества, прошедшей в Чикаго, чем весьма сильно заинтриговали аудиторию. Ученые подчеркнули, что готовы были услышать все, что угодно. Но не инфразвук. Планируют продолжить прослушивание и все-таки найти источник таинственных колебаний. Воздушная бомбардировка из шестиугольных облаков. Странности в небе над Бермудским треугольником, гораздо ниже стратосферы, несколько лет назад заметил Стив Миллер из Университета Колорадо, метеоролог, специализирующийся на анализе спутниковых снимков. На этих самых снимках он увидел шестиугольные облака. Странно было и то, что скорость ветра под ними достигала 280 км в час. Последующие измерения показали, что ветер дует порывами, иногда обрушивается сверху вниз эдакими воздушными бомбами, и иной раз вздымает волны высотой в 15 метров. Взаимодействуя друг с другом, волны могут вздыматься и выше. Откуда берутся облака столь странной формы, неизвестно. Но по мнению Стива, они, появившись внезапно, порой бомбят корабли и стремительно топят иной раз так, что те не успевают подать сигнал бедствия. Могут и низколетящий самолет утопить, если тот попадет под воздушную бомбардировку. Бросит резко вниз. Угасание мифа и новые версии. 1970-е стали пиком обсуждения Бермудского треугольника. Но уже тогда, с момента последнего загадочного исчезновения корабля в этом районе, прошло 10 лет. И вскоре истории, достойные пера журналиста, можно было пересчитать по пальцам, а к 80-м они полностью сошли на нет. И в жертвах треугольника вновь стали записывать аварии из других регионов. По такой системе только за 20 век удалось насчитать более 150 кораблей, пропавших без вести. Но из более или менее достоверных источников известно лишь о 50 судах и 20 самолетах за все время. Уже в начале 80-х Бермудский треугольник постепенно перестал оправдывать свою дурную славу. Конечно, продолжали выходить книги, статьи и документальные фильмы, но ничего нового мистификаторы предложить уже не могли. Вместе с тем появлялись научные книги и научно-популярные фильмы, развенчивающие миф, успевший стать частью массовой культуры. И еще в 1977 году Спилберг в «Близких контактах третьей степени» упомянул загадочный треугольник. В 1997 году представитель страхового общества Ллойда, самого авторитетного в мире классификатора судов, заявил, что в Бермудском треугольнике случается не больше аварий, чем в любом другом участке океана. В 2013 году Всемирный фонд защиты дикой природы не включил Бермудский треугольник в список 10 опасных районов для судоходства. А в 2015 году исполнилось 52 года с последнего, так сказать, загадочного исчезновения. В том же году недалеко от Бермудских островов затонуло грузовое судно, но вскоре оно было обнаружено. А в 2018 году исследователи из Саутгемптонского университета в Великобритании предположили, что причиной кораблекрушений в Бермудском треугольнике были 30-метровые волны-убийцы. Несомненно, в этой области зарождаются высокие волны.
Они появляются везде, где происходит несколько штормов одновременно, говорил океанограф Саймон Баксал. Волны-убийцы долгое время считались мифом. Чтобы проверить свою догадку, исследователи воссоздали модели некоторых пропавших кораблей, а затем в специальной емкости смоделировали движение воды в Бермудском треугольнике. Оказалось, что высокие волны действительно способны быстро потопить корабль, причем чем он больше, тем быстрее это происходит. Маленькие корабли могли выбраться на гребень волны, а большие попросту ломались надвое, говорится в исследовании. И когда мы рассуждаем о причинах всех этих исчезновений, можно вспомнить слова Сергея Капицы, произнесенные им в 1976 году. «Путь познания природы начинается с наблюдений, мы должны увидеть нечто необычное». Гипотеза – первый шаг к объяснению тех или иных явлений. Однако, строя гипотезы, мы должны опираться на широкий круг представлений. Мне кажется, не все гипотезы удовлетворяют таким требованиям. Далее мы бы хотели более подробно рассказать о главном мифе Бермудского треугольника, как заблудились и пропали 5 самолетов. 5 декабря 1945 года случилось одно из самых загадочных авиапроисшествий в истории. 5 бомбардировщиков с экипажами бесследно исчезли в Атлантическом океане. Странные на первый взгляд обстоятельства инцидента привели к огромному количеству теорий, которые в основном связывали с Бермудским треугольником. Собственно, во многом именно этот случай и привел к популяризации теории о месте, где творится что-то непонятное. Однако реальность, как всегда, гораздо прозаичнее, пусть самолеты до сих пор не найдены, но уже точно известно, что произошло в тот день. Обычная тренировка. В американском штате Флорида у побережья Атлантического океана располагалась военная база Форт Лодердейл. Здесь проходили подготовку пилоты морской авиации, которые летали на торпедных бомбардировщиках Grumman TBF Avenger. Их использовали для уничтожения кораблей и подлодок. Самолеты в середине 40-х были относительно новыми. Первые серийные поставки пришлись на начало 1942 года, в самый разгар Второй мировой. Звену из 5 самолетов 5 декабря 1945 года предстояло выполнить тренировку, пролететь по определенному маршруту, сбросить бомбы в нужных точках и вернуться на базу. Задание ничем не выделялось, за день его выполняли разные экипажи десятки раз. Звено под командованием лейтенанта Чарльза Тейлора было 19-м. До него 18 других групп выполнили в тот день похожий полет. 5 самолетов вылетели в 14:10. Маршрут выглядел как треугольник: вылет из Форт Лодердейл строго на восток, затем левый поворот на север, пересечение острова Большая Багама, а потом еще один левый поворот на юго-запад, полет по прямой и самолеты вновь на базе. В 4 самолетах было по 3 человека, а в 5-м Avenger экипаж состоял из 2 человек. Один курсант отпросился с полета. Чарльз Тейлор был достаточно опытным пилотом. Он провел в воздухе примерно 2500 часов, участвовал в боевых действиях. Несмотря на большую разницу в опыте по сравнению с курсантами, именно Тейлор допустит несколько фатальных ошибок, которые приведут к трагедии. Компасы отказали. Через 20 минут после вылета 5 самолетов достигли точки, где нужно было сбрасывать бомбы. Судя по всему, задание выполнили без проблем. Самолеты продолжили двигаться на восток. Около 3 часов дня появляются первые признаки беспокойства. Командир другого звена самолетов слышит переговоры, где звучат настораживающие фразы: «Я не знаю, где мы. Должно быть, мы потерялись после последнего поворота». Последний поворот, который они могли сделать на север. В этом направлении они должны пролететь 140 километров, после чего развернуться на юго-запад в сторону базы. Получается, когда звено повернуло налево и двигалось на север, они шли параллельно побережью США. Почти сразу о технических проблемах докладывает командир звена Чарльз Тейлор. Он утверждает, что оба его компаса вышли из строя. Это один из самых надежных приборов ввиду своей простоты, и даже поломка одного из них событие чрезвычайно редкое. Но опытный летчик решил, что сразу 2 компаса неверно показывают направление.
Тейлор говорит командиру другого звена: «Я пытаюсь найти Форт Лодердейл, Флорида. Я над землей, но они, компасы, сломаны. Уверен, что я в КИС, но не знаю, где именно и как вернуться в Форт Лодердейл». Исследователей происшествия эти слова командира сильно удивили. Дело в том, что фраза не имеет никакого смысла. Под КИС очевидно подразумевается архипелаг островов Флорида-Кис. Но он находится в сотнях километров к юго-западу от Бермудских островов. Авенгер не могли попасть во Флорида-Кис по двум веским причинам. Во-первых, они выполняли задание совсем в другой локации. Во-вторых, даже если бы они заблудились и летели в неверном направлении, за час они не смогли бы достичь архипелага. Объяснение таким словам Тейлора оказалось очень простым. Летчика недавно перевели в Форт Лодердейл с базы в Майами, которая находится недалеко от Флорида-Кис. Командир просто перепутал название и по привычке назвал архипелаг, который был ему знаком. Странное поведение. Летчики в Форт Лодердейл хорошо знали, как вернуться на базу при потере пространственной ориентации. Находясь в Атлантическом океане, им достаточно повернуть на запад, тогда они доберутся до суши, а затем уже вдоль береговой линии можно понять, куда двигаться дальше. Как быть, если компасы не работают? Здесь достаточно глаз, нужно просто лететь на заходящее солнце, тем более закат в то время наступал рано, и 14 пилотов явно без особых трудностей смогли бы определить верное направление. Но по непонятной причине Тейлор не прибегнул к этому методу, все еще пытаясь сориентироваться, где именно он находится. Также на оценку ситуации повлияла испортившаяся погода. Самолеты летели в густых облаках. Наконец, почему-то экипажи не предложили простое решение – сверить компасы на разных самолетах. Если только в одной машине показания неверны и логично предположить, что можно ориентироваться по остальным. Как минимум один экипаж понял, что надо делать. Черт, если бы мы просто полетели на запад, уже были бы дома. Однако командир звена повел самолеты на северо-восток, будучи уверенным, что они потерялись в Мексиканском заливе. Окажись это правдой, курс имел бы смысл. Рано или поздно самолеты достигли бы полуострова Флорида, то есть оказались бы по другую сторону от берега, на котором расположен Форт Лодердейл. Но в реальности 5 Авенгер находились севернее Багамских островов. Двигаясь на северо-восток, они лишь уходили вглубь Атлантического океана, отдаляясь от базы и суши в целом. Дальнейшие переговоры Тейлора показывают, что он был убежден в своей правоте и не рассматривал другие варианты ситуации. Командир несколько раз сказал, что нужно и дальше двигаться на восток, но это было в корне неправильно. Исследователи происшествия считают, что остальные летчики, которые догадывались об истинном местонахождении, просто опасались вызвать гнев начальника. Все же они военные, дисциплина строгая, старший по званию всегда прав, приказы не обсуждаются. Однако есть версия, по которой один, либо несколько экипажей все же ослушались приказа и повернули на запад. Но по какой-то причине они тоже не добрались до Форт Лодердейл. После 3 часов в воздухе у самолетов стали подходить к концу запасы горючего. В один момент Тейлор все же скомандовал лететь на запад, но затем передумал, курс 270. Мы недостаточно продвинулись на восток. Можем развернуться и снова полететь на восток. К 6 часам вечера большой разницы уже не было. Топлива для возвращения на базу у самолетов уже не хватило бы. Понимая это, командир произносит последнюю реплику: «Всем держаться вместе, будем приводняться, если не увидим землю». Снижаемся все, когда у первого самолета останется меньше 10 галлонов. Считается, что самолеты сели на воду, а затем затонули. Этим объясняется отсутствие обломков и масляных пятен. Бомбардировщики пошли ко дну целыми, они не разрушились от удара о воду. Самолет не тонет мгновенно, и при удачном приводнении он может продержаться некоторое время на плаву. Но экипажам было неоткуда ждать помощи, они находились слишком далеко от суши. Поисковый самолет тоже пропал. На поиски пропавшего звена сразу же отправили 2 спасательных самолета Martin PBM Mariner. Спустя примерно 20 минут один из них, с 13 людьми на борту, пропал с радаров.
Перед этим экипаж не сообщал о неполадках. Исчезновение еще одного самолета лишь укрепило веру конспирологов в Бермудский треугольник. Хотя здесь было просто трагичное совпадение. Мартин PBM Mariner взорвался в воздухе. На фото изображены: точка 1 Форт Лодердейл, откуда вылетели самолеты. Точка B – место сброса бомб. Точка 2 – место смены курса на север. В точке 3 самолеты должны были повернуть на юго-запад и возвращаться на базу. В точке 4 они, предположительно, пропали. Точки 5 и 6 – места вылета и исчезновения поискового самолета соответственно. Эти летающие лодки использовались для патрулирования океана и спасательных операций, что предполагало большие баки для многочасового полета. С топливной системой у Martin PBM Mariner были проблемы, известны случаи утечки горючего. Если это произошло, то достаточно любой искры, чтобы тысячи литров керосина взорвались. В пользу версии, говорит сообщение, с грузового корабля в районе исчезновения самолета моряки видели большую вспышку в небе, а затем обнаружили масляные пятна. Следующим утром военно-морской флот отправил на поиски Martin PBM Mariner и 5 Avenger более 300 единиц техники, самолеты, корабли, лодки. Они исследовали более 300 тысяч квадратных миль и не нашли ничего. Вину за гибель 5 самолетов возложили на Чарльза Тейлора, который сбился с курса и повел звено в неверном направлении. Также встречается информация, что пилот и раньше допускал ошибки в навигации. Однако его все же назначили инструктором, то есть инциденты посчитали некритическими. Спустя 2 года с командира сняли обвинения. Его мать, проведя собственное расследование, добилась реабилитации для сына. Причина инцидента официально считается неустановленной. С тех пор энтузиасты провели несколько масштабных поисковых операций. Исследователи находили обломки разных самолетов, в том числе модели Grumman TBF Avenger. Однако после сверки серийных номеров становилось ясно, что самолеты не принадлежали звену 19. Всего в военное время на тренировочных полетах в этой области океана потеряли более 90 самолетов, и все они покоятся на дне. Учитывая большую глубину и площадь, где могут находиться Avenger звена 19, шансы найти их остаются невысокими. В заключение мы хотели бы рассказать о еще одном загадочном исчезновении самолета в Бермудском треугольнике – Douglas DC-3. Еще одно загадочное происшествие произошло в 1948 году, и на этот раз жертвой Бермудского треугольника стал пассажирский самолет Douglas DC-3, вылетевший из Пуэрто-Рико 28 декабря и неожиданно пропавший с радаров около 4:30 утра. Поначалу ничто не предвещало беды. Полет проходил по плану, метеоусловия были удовлетворительными, а радиообмен не прерывался. В последнем сообщении, переданном пилотами, 28 декабря в 4:13, говорилось, что самолет находится в 50 милях от Майами, но по каким-то причинам до адресата сообщение не дошло. Тем не менее, его все же приняли в Новом Орлеане и затем передали наземным службам Флориды. После этого судно внезапно исчезло с радаров и перестало выходить на связь. Когда экипажу хотели сообщить об изменении направления ветра, ответа от Douglas DC-3 не последовало. Операция по поиску самолета началась оперативно. Уже через несколько часов диспетчеры объявили чрезвычайную ситуацию, а к предположительному месту исчезновения были направлены суда береговой охраны. Увы, масштабные поиски не дали никаких результатов. Единственной зацепкой в этом загадочном деле стало обнаружение 2 неопознанных тел у берегов Кубы несколько дней спустя, но никаких подтверждений того, что они могли быть пассажирами пропавшего авиалайнера, не было. Дальнейшее расследование показало, что самолет покинул гавань в абсолютно исправном состоянии, никаких технических нарушений при капитальном ремонте, проведенном незадолго до вылета, выявлено и допущено не было. Эксперты склонны считать, что на борту воздушного судна возникли неожиданные проблемы с электроэнергией, которые привели к сбою в работе радиокомпаса. В результате самолет направился не в аэропорт Майами, а вглубь Мексиканского залива, навстречу своей трагической судьбе. Бермудский треугольник
далеко не единственная темная страница в истории человечества. Наш мир до сих пор полон загадок, логически объяснить которые порой не представляется возможным, однако люди продолжают искать ответы на волнующие их вопросы. На этом я бы хотел закончить это видео с тайнами и загадками Бермудского треугольника, о которых вы не знали. Ну и уже по традиции, для всех досмотревших этот ролик до конца, предлагаю узнать бонусный факт. Размер Бермудского треугольника значительно больше. Площадь Бермудского треугольника в его классических границах составляет чуть более 1 миллиона квадратных километров. Но некоторые эксперты предполагают, что аномальный район значительно больше. Вот такими у нас получились тайны и загадки Бермудского треугольника, о которых вы не знали. На экране вы можете увидеть несколько комментариев из предыдущего ролика. Надеемся, вам понравился материал, который мы собрали для вас. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делитесь своим мнением о ролике, знали ли вы бонусный факт, все это очень важно для нас и позволяет продолжать радовать вас новыми, надеемся, еще более интересными видео. Отдельно хочу поблагодарить всех поддержавших наш канал материально зрителях в это непростое время, их имена вы можете увидеть в описании ролика. Благодарю за просмотр этого видео и прошу подписаться на канал Книги, Истории, Факты, нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. Вам наверняка понравится. Я расскажу еще много интересного и познавательного. Прошу при возможности помочь каналу, заглянув в описание этого видео, и поддержать любым удобным способом. Ваши комментарии и то, что вы делитесь нашими видео в самых разных социальных сетях и мессенджерах, помогают развитию нашего канала и позволяют понять, что прилагаемые усилия не напрасны.